Приветствую вас на канале Техревизор. В этом рейтинге собрано 6 лучших портативных колонок, которые удобно брать с собой куда-нибудь на природу, пикник, вечеринку, спортплощадку, велосипедную прогулку и любые подобные движения. Отобрал модели разных размеров с разной мощностью, автономностью, звучанием и функциями. В процессе обзора каждого участника разберемся, на какой звук примерно можно рассчитывать, как долго сможет играть та или иная колонка, для каких задач подойдет и какими негативными моментами страдает. А чтобы вы могли узнать стоимость актуальных моделей из этого рейтинга, я оставлю в описании под видео ссылки на маркетплейсы. Прежде чем продолжить, подпишитесь на канал и нажмите колокольчик, чтобы не пропустить выход новых обзоров и рейтингов. Ну а теперь приступим. Открывает топ Xiaomi Bluetooth Speaker Mini. Это самая маленькая колонка в моем рейтинге. Размерами и весом с банку колы. Такую можно удобно носить даже в кармане. Ее корпус защищен от влаги по стандарту IP67. На тестах колонка показала, что может выжить после 30 минут нахождения в пресной воде на глубине 1 метра. То есть эту Xiaomi можно спокойно брать на природу, попадать с ней под дождь и мочить брызгами из бассейна. Ничего ей не будет. В такой крохотной колонке прячется аудиосистема общей мощностью 6 Вт. Ее разработали специально для прослушивания музыки на открытом воздухе со всенаправленным звучанием на 360 градусов. Эта колонка не рассчитана на то, чтобы оглушать соседей или устраивать вечеринки на весь район. Но для уютных посиделок на природе, даче или в походе это отличный вариант. Звук равномерно расходится во все стороны, так что его будет хорошо слышно каждому. Правда, выкручивать громкость на максимум не стоит, так как качество звука при перегрузке теряется. Подключается Xiaomi Speaker Mini по Bluetooth 5.3. Для большой компании можно соединить несколько таких колонок в одну, а для удобного переключения музыки можно подключить сразу 2 устройства. Кстати, в колонку встроен NFC. С ним для подключения достаточно просто поднести смартфон к колонке. По автономности выходит до 11 часов при прослушивании музыки на громкости 50%. У колонки еще есть подсветка. Если слушать музыку с ней, выйдет до 8 часов. Только заряжается все это дело не так быстро, примерно за 2 часа с 0 до 100%. Для тех, кому 11 часов мало, я припас еще один вариант. Sony SRS XB13. Она чуть дешевле, компактнее, подключается по более старому Bluetooth 4.2, но играет до 16 часов, а заряжается за 3. Также у нее нет NFC, но имеется микрофон, так что можете рассмотреть еще этот вариант. На 5-м месте Xiaomi Mi Portable Bluetooth Speaker. Вариант немного подороже, помощнее и покрупнее. Такую уже в кармане сложно разместить. Все-таки 20 см в длину и 7 в ширину. Но в отделение для воды рюкзака, велосипеда или сумки поместится без проблем. Ну или в карман на крайний случай, тоже тяжело не будет. Не боится воды, брызг, дождя и всего такого, а значит, открытый воздух ей не противопоказан. Только в песок ее лучше не ронять, а то от мелких песчинок защита не предусмотрена. По звучанию для своей цены Xiaomi Mi Portable Bluetooth Speaker вполне достойный вариант. На максимальной громкости, конечно, звук теряет частоту, появляются заметные искажения. Зато в режиме глубокого баса колонка выдает сочный и плотный звук, что особенно порадует любителей хип-хопа или подобных жанров. А если вы не любитель баса, можно включить стандартный режим звучания без упора на низкие частоты, тоже достаточно приятно отыгрывает. Подключается колонка по Bluetooth 5.0. Не самая актуальная версия, но каких-то проблем с дальностью работы у владельцев нет. Колонке также можно подключить еще одну в режиме True Wireless Stereo. Еще у нее есть AUX, по которому можно организовать проводное подключение. На всякий случай пригодится. Может энергию поэкономить или еще что-то. Автономность достаточно неплохая. При громкости 50% без подзарядки колонка играет до 13 часов. Заряжается с 0 до 100% за 4 часа. Из других фишек – встроенный микрофон. Его можно использовать для быстрого ответа на звонок или для общения с голосовым помощником, если такое имеется. 4-е место занимает Honor Choice Speaker Pro. Вариант еще мощнее, громче, немного подороже, но тех же размеров, что и прошлый вариант от Xiaomi. Так, колонка подойдет для всех тех же условий. Переноска в портфеле, сумке, на велосипеде или в руках. Ее корпус защищен по IP67. Тут уже можно не бояться песка или какой-нибудь грязи, не говоря уже о домашнем использовании. Вообще хвалят эту колонку за громкость. Для таких компактных размеров получается недурное звучание, которого вполне хватает, чтобы озвучить комнату среднего размера или создать атмосферу на природе
природе. Конечно, если ваша цель устроить дискотеку для всей округи, придется поискать что-то помощнее. Но бас есть, не выпячивается, а делает звук более универсальным. Подойдет не только для танцевальных треков, но и для разных жанров музыки, хоть классики, хоть Рамштайна. Средние частоты звучат разборчиво, а высокие частоты сбалансированы и не режут слух. Подключается колонка по Bluetooth 5.3, без помех, отвалов и жесткой задержки, поэтому с ней можно и фильмы смотреть. Еще колонка работает в режиме стереопары, то есть к ней можно подключать еще одну такую же колонку. Тема прикольная, особенно если учитывать, что подключить можно хоть одновременно 100 колонок. Об этом пишет производитель. Проверять это никто, конечно, не будет, поэтому просто примем во внимание факт и забудем. А вот что можно запомнить, так это время работы. При стандартных условиях 50% громкости и с выключенной подсветкой колонка играет до 12 часов. Заряжается так вообще быстрее всех в рейтинге, около 1,5 часов с 0 до 100%. Тройку лидеров открывает Marshall Middleton. А теперь пройдемся по несменной классике. Достаточно недешевой, проверенной временем классики. Колонка в ретро-дизайне для любителей ностальгии, эстетов и просто ценителей всего красивого. Несмотря на такой внешний вид, колонка полностью защищена от пыли, влаги, воды и грязи по стандарту IP67. Производитель не стал отказываться от функциональности в угоду дизайну. Весит, правда, целый 1 килограмм 800 грамм. Да и по размерам не очень удобно носить такую в сумке или где-нибудь еще. Поэтому с мобильностью все не так хорошо. На этот случай я припас компактный вариант Marshall Villain. Эта колонка примерно в 2 раза дешевле и очень удобна в переноске. Хотя и по звучанию, конечно, Villain с Middleton несравнимые. Middleton оснащен аудиосистемой с кучей динамиков общей мощностью 65 Вт и пространственным звучанием на 360 градусов. Эта колонка отлично справляется с низкими частотами. Басы мощные, четкие и насыщенные. Высокие частоты тоже звучат хорошо, особенно если подкрутить их в приложении Marshall, добавив вокалу или инструментам больше объема. Но средним диапазоном аудиофилы не сильно довольны. Скажем так, звучание не идеально. Детали, которые находятся между глубоким басом и звонкими верхами, иногда размываются, из-за чего сцена звучит менее объемно, чем могла бы. При прослушивании рок-композиции отчетливо слышны бас-барабаны, гитары и вокал. Но вот второстепенные инструменты вроде ритм-гитары, клавишных или хайт-хета могут теряться в общем звуке. В целом звучание достойное и насыщенное, но если у вас абсолютный слух, не идеальное. В остальном же с подключением и автономностью проблем нет. Можно подключить по Bluetooth 5.1, можно по проводу через AUX, и так колонка хорошо себя показывает. По времени работы тоже не обижает, до 20 часов. Заряжается за 4,5 часа. Но поддерживается функция быстрой зарядки. За 20 минут батарея восстанавливается настолько, что колонки хватает на 2 часа музыки. Второе место занимает JBL Boombox 3. В моем топе это самая здоровая и мощная колонка для ярких вечеринок. Весит колонка почти 7 килограмм, по размерам никак не подойдет для переноса в сумке, только в руках, держать за металлическую ручку. Колонка прочная, защищена от пыли, влаги и песка по IP67. Аудиосистема внутри – полный фарш. Сабвуфер и высокочастотные динамики с суммарной мощностью 180 Вт от сети и 136 Вт от аккумулятора. Эта колонка достаточно громкая, чтобы озвучить просторное помещение или даже мероприятие на открытом воздухе. Звучание сбалансировано и универсальное. Вокал и основные инструменты звучат четко и разборчиво. Звук легкий, без чрезмерного давления басов, но небольшие акценты на нижних частотах добавляют ему шарма. Правда, высокие частоты, особенно тарелки, могут звучать немного рисковато. Но при необходимости можно подстроить звук под себя. В приложении есть эквалайзер. При этом даже на максимальной громкости колонка сохраняет качество звучания без заметных искажений. Так что смело можно выкручивать звук на максимум. Он останется чистым и мощным. Подключается колонка по Bluetooth 5.3 либо через AUX кабель. Можно подключить одновременно до 2 устройств и включать музыку по очереди с другом. Также имеется опция Party Boost – объединение нескольких таких колонок. Вдруг вам для каких-то задач не хватит одного такого бумбокса. Для соединения понадобится все то же фирменное приложение JBL Portable. Там есть и другие настройки, можно настроить колонку под себя. По автономности JBL рекордов не бьет, но показывает самое долгое время работы среди всех участников рейтинга. Играть может до 24 часов, а зарядка занимает около 6 часов. На первое место поставил JBL Flip 6.
Оптимальный вариант за умеренные деньги от хорошего бренда с классным звучанием, небольшими размерами и приличной автономностью. Проще говоря, цена-качество. Колонка вполне компактная, мобильная, весом 550 грамм. Помещается в рюкзаке и сумке. Такую не проблема куда-то тащить. Защита по IP67 на месте, поэтому можно пользоваться на открытом воздухе, а можно и в помещении. Мощности у нее 30 Вт. Громкости колонки хватает с запасом как для дома, так и для выездов на природу. В помещении комфортно слушать на 20-30% громкости, а если выкрутить звук на 70%, колонка без проблем озвучит небольшую поляну. К аудиосистеме свою руку приложили и специалисты из Harman. Звучание получилось сбалансированным. Конечно, ожидать мощных вибрирующих басов тут не стоит, они просто слегка усилены, но не перегружают треки. Середина остается четкой и детализированной, а высокие частоты звучат разборчиво, не теряясь в общем миксе. Звук чистый и приятный, подходит для разных жанров музыки. Подключение колонки происходит по Bluetooth 5.1. Можно подключить хоть два смартфона и не обязательно находиться вплотную к колонке. Сигнал стабильно держится и не отваливается от лишнего шага влево-вправо. Соединение двух таких колонок в режиме стереопары тут тоже никто не отменял. Автономность JBL Flip. До 12 часов при прослушивании музыки на громкости 50%. В принципе, этого хватит, если включить колонку к обеду, а выключить только вечером. Зарядка занимает около 2,5 часов. На этом мой рейтинг подошел к концу. Стоимость всех моделей рейтинга можете посмотреть по ссылкам, оставленным в описании и закрепленном комментарии. Подписывайтесь на канал, ставьте большие пальцы вверх, а также не забывайте включить уведомления, чтобы первыми узнавать о новых рейтингах и обзорах техники. А с вами была команда канала Техревизор.